Я в Рахові 23 грудня 2013 года, Тут такой туман. Вообще ничего не видно. с них ложить в Антарктиде. Тут зима Скоро не уйдет. Я в Рахалі. Тут экономим в отеле. Высота потолка метр восемьдесят. Вот я стою в рот. Идемся. то познакомився <laughs> Пока. Просто покривну головою потолою. Проще скину. Тут тепло вайфай є. Тут не відкривати. Луна, там другая, два стучи, какой-то стил. Короче, тут <свистит> аж три комнаты. Ну Телевизор есть. Тут еще две кровати. Ну, конечно, я все таких и так не была что вы сюда потом Того, наверное, это никому не заебал. Потолок должен быть. Ну, для высоких людей. Короче. Тут еще помещение. Без светла. Тут душа. А там за окном улица. Идем дальше. вот так сажается. Все деревянное. Натурпродукт. Тут светло включается, включаете. Такая лампочка. мазер, планувальник, все как положено. Батарея, унитаз. Вот такая комната. Туалет. Вот такие штуки есть. Такие. Идем дальше. Чего мне двери. Третья комната. Трехкомнатный. Номер. Где тут свет включается? Я не иду. Вот так, тут я... Казать свет. Выключается тут, ладно. Кротик тут. Третья комната. Кровати. Светильник є. против все дела. Это на третьем поверхности. закрывается прикольным методом. Вот <laughs> шкаф. Нашел шкафу. Да тут для в готеля, запасы всякие. Шкаф такой стародавний, что вообще тут видно Доски. Сто годов. Про дедушку Ну все. Заканчиваем съемку. Это Google Chrome. 48 закладок. Все, заканчиваем съемку. Итак, я снова снимаю этот обрахование. Вот, высота по потолка. Темнота. Кровати такие. Там дождь рыба. Становилом. Будет так. И все. Цикаво, все деревянное. Ничего не мое ДСП. Все деревянное. Натуральное дерево. Натурально дерево. подивимося, тут, що там в вікні. Горить сніг. Ой, який сніг великий, обов'язок. Другое викно. Даже открываю. Чтобы ли все было видно. Там, где-то там все живет. Такие высокие. заходить. Это районное управление милиции, место Рахи. Идем отдалить немного. Ну, У меня в первую очередь туалет. А тут такая -то кимната. -то. Тоже вид, вид интересный, сейчас поднимемся. Там Раховский центральный базар. Управление медицией. Вот труба на фоне церкви. Микроавтобусы, Кира, дуже долго не выезжает, она там зевает.